Вот видите, Рейк стоит спокойно, никого не трогает. Но если я выстрелю этим пистолетиком, мне надо текать. Вы видели? Он порубил всех на мясо. Вот поэтому аккуратней сигнальным пистолетом. Вы видите, что он с ним сделал? Мне тебя жаль, бро. Ты был у него на пути. Как вы понимаете, Рейк сбегается на всякие звуки там. На звуки этого пистолета и даже на то, как вы чините электростанцию. Будьте осторожней. Эта тварь хоть и без ушей, но слышит очень хорошо. Давай, челик, будем распаковывать.